Друзья, всем привет! Все вы часто сталкиваетесь с проблемой скрипом дверей. Когда они очень сильно скрипят, это раздражает. Есть много разных смазок, которыми можно воспользоваться. Но это ерунда, это не приносит хорошего эффекта. Об этом много роликов в интернете. Как смазывать, почему они не нужны. Я вам хочу предложить новый альтернативный способ смазки и избавления от скрипа. Для этого нам понадобится любое моющее средство, которое у вас есть на кухне. Я его предварительно набрал вот такой шприц. Вот, и сейчас мы приступим. Для начала можно вовнутрь немножечко брызнуть, ну совсем немножечко, совсем там, вот, туда вовнутрь, чтобы прошло в сухарики, совсем небольшую капельку. Вы видите, что я выдавил совсем немного. Вот. И промазать вот здесь сверху. Вот такими движениями немножечко промазать сверху вот эти углубления. И также снизу. Шприц позволит это делать. Капельки не будут стекать. Вот. Все получилось. Теперь нам нужно будет сделать такие движения. Зад-вперед дверь. Я сделал несколько движений. Буквально 10-15 раз. И смотрите, скрип исчез. Вот. Теперь остатки моющего средства также можно удалить салфеткой. Вот. И все готово. Дверь скрипеть перестала. На этом все. Всем добра. Удачи на дорогах.